Вот с Юрцом, короче, сняли мы пятую передачу КПП. Где она там? А, вон она. Вот. Фотон 1069 Оллин КПП шестиступчатая, не снимая вторичного вала. Сняли вот этот подшипник. Вот он. И остался зазор. Вот этот приподняли, этот приспустили. И все оттуда аккуратненько достали. Для тех, кто собирается ремонтировать пятую передачу КПП Фотон 1069, не снимайте вторичный вал, не делайте лишней работы. Всем спасибо.